Отдал, давай. Отходим! Подождите, Сергей Николаевич. Для истории запечатлеем. Да, новую что-то, наверное. Мощно! В парикмахерскую идти не надо. Все, что? Давай. Очень интересно еще. Я бы сказал бахнуло. Все уже разгорелось. В смысле? Обратно тоже верить? Обратно тоже верить. Вот он, что-то позавчера, что ли, приехал. Просто, видимо, это. Ему-то подсказали, что можем. Следующий, пожалуйста, 50 рублей. Саня, быстрее. Я снимаю. А что, подгорает сзади, да? Это же видео. А, так это видео. Красиво горите. Это все для СКБ.